До нас у гості завітали молоді дівчата, гарні дівчата. Баранова Тетяна та Надія Квітка, співорганізатори Зобі -фесту. І сьогодні вони будуть розповідати саме за цей про Я перше питання: що взагалі це за зобіфести? Яка взагалі в нього ціль? Зобифест это очень крутое социальное мероприятие для студентов. То есть туда могут попасть только студенты. Попасть они могут благодаря добрым делам, которые они сделают городу Запорожье. Uh -huh. То есть вы делаете доброе дело, фотографируете его, снимаете на видео, заливаете в социальную сеть, пишите, ставите хэштег Зоби, uh -huh. мы вас находим. И если доброе дело действительно хорошее, ну, как бы доброе дело, и там видно, что вы его действительно сделали, вы становитесь участником Зобифеста. Зобифест вообще а, проходит уже второй год, и это фестиваль, который в себе включает 10 подсубфестивалей. Mm -hmm. Если ты любишь спорт, у тебя есть возможность поиграть в стритбол. Если ты любишь что-то более интеллектуальное, пожалуйста, тебе дебаты или что, где когда Любишь танцы, граффити все есть. Хочешь пойти просто на квартирник или посидеть у костра, попеть песни под гитару? Класс, есть возможность. Возможно, ну, Зобифест это вот такая возможность для молодежи попробовать себя в чем-то новом, найти то, что ближе ему выбрать. Потому что Uh, все локации, они практически работают параллельно, поэтому uh -huh. ты можешь пойти в это время туда, потом поменять локацию. Ну, в общем, ты постоянно будешь занят, uh -huh. и это очень классно. Очень классно то, что все сделано настолько продумано, настолько интересно, что, ну, не захочется просто сидеть на месте, не захочется не делать добрые дела, чтобы туда не попасть, uh -huh. захочется наоборот стать более активным, стать Сделать что-то значимое, чтобы наверняка обеспечить себе участие в этом фестивале. Я была участником в прошлом году и просто вот потом воспоминаний и фотографий еще остается, ну, на большое количество времени еще mm -hmm. на полгода вперед. А в этом году я уже стала непосредственно организатором и тоже кайфую и от внутреннего процесса, потому что он тоже делается с душой, он вклад, ну туда очень много вкладывается энергии и сил и вот знаний, в общем очень классный фестиваль для mm -hmm. молодежи. А спочатку по, треба подумати, зробити якесь добре діло, не знаю, там а, позбирати сміт... сміття чи щось таке, сфотографувати себе, скинути це вам до соціальної мережі, так. Так. а потім ви це там якось оцінюєте і вирішуєте брати цю людину до себе на фестиваль або не брати, так. Ну, и, так, еще, так... если там действительно видно, что вы делали доброе uh -huh. дело, то есть мы сильно не отбирали в этом году, и как бы, чем отличие прошлого зуби-фестиваля uh -huh. от этого? В прошлом году мы брали 350 участников, uh -huh. в этом году мы расширили и берем 400 человек. Uh -huh. И никто даже не думал, что еще до завершения дедлайна мы насобираем 400 человек. Uh -huh. Но, к сожалению, были такие добрые дела, которые недостаточно достойны, насколько мы считаем, с организаторами. И вот вчера мы выбрали вместе с uh -huh. Ребятами, организаторами, дела, которые менее, менее такие вот достойные трех mm -hmm. дней шикарного отдыха и сделали сейчас у нас идет опрос нашей официальной встречи. Mm -hmm. И вот сегодня в 2 часа дня мы узнаем из 40 добрых дел, которые попали, как бы сказать, в номинацию 8 mm -hmm. добрых дел, которые точно nine, попали, nine, nine, Да, там. но <laughs> те, которые из этих 40 точно попадут на Зоби Фест. Остальные, увы, ну mm -hmm. будем надеяться в следующем году. А какие самые добрые вчинки? Підсумки люди роблять, студенти роблять. Но ну, это самые разные. Это были и а, помогали бабушкам, дедушкам. И... дорогу? Не, не, не. Они покупали а, продукты, давали пожилым людям. А, то есть да, настолько трогательные фотографии. Mm -hmm. Были те, которые одевались в костюмы там супермена, спайдермена, бегали деткам, дарили шарики, конфеты. Mm -hmm. Убирали территории. Без субботников, конечно, не, ну никак. А были те, которые просто кормили животных, mm -hmm. как бы приюты домашние ездили, забирали mm -hmm. животных себе. І всі вузи Запоріжжя можуть да. приймати в да, цьому да, да. фестивалі участь, так? Да. А, ще хотіла спитати теж, а, ось людина там зробила, ви відібрали там 400, скільки взагалі там заявок було? Якщо 400, ви тільки приймаєте, скільки взагалі там? Заявок було дуже много, але якби. Була ще такий момент, що не один, один чоловік делает одно добре дело. Ні, uh -huh. може ні скільки чоловіків діти одно добре діло. Потому uh -huh. у нас более 250 добрых добрих и І от ми отобрали 400 400 человек. Uh -huh. Зрозуміло. А взагалі як прийшла ідея, теж організувати такого плану фестиваль? Ну дуже як на мене круто. Uh, в принципе, наверное, эта инициатива была и uh, Молодежного городского совета, и инициативы mm -hmm. Запорожья стали. Они же тоже продвигают молодежную политику, молодежное развитие. И uh, этот фестиваль стар стартовал еще в прошлом году, для того чтобы показать, что Запорожье это тоже город активных людей, это город uh, актив... да, активной молодежи, которая хочет делать что-то для города. И кроме того, город это тоже поощряет вот такими вот э, интересными фестивалями, Absolutely. на котором можно найти все, вплоть до своих до своей любви. Потому что вот да, даже да. Я, я помню пост э, на ZubiFest, ты найдешь свою вторую половинку или что-то вот... Ну, Построй свою любовь. Не-не-не, не, такого не было, это же не дом два, но все равно. Потом просто ну, получается так, что ты находишь очень большое количество друзей. Возможно, такой. не любви, но да, очень знакомств, просто колоссальное, и это всегда очень теплое, хорошее потом отношение, потому что... Там хла хороша, теплая атмосфера. Да, це мероприятие, які об'єднує всі університети нашого міста. это там, где всі студенти, вот такие активісти збираються і круто, очень круто проводять з ночі до утра просто. А ще скажіть, будь ласка, з якого часу взагалі цей відбір почався і коли вже закінчиться? Отбор шел к Добрых дел где-то примерно месяц у нас. И вот за месяц мы насобирали. Вчера был последний день срока приема Добрых дел. То есть сейчас мы определяем последнюю восьмерку Добрых дел. И уже завтра наши все участники лично получают пригласительные именные пригласительные. Мы с ними встречаемся. Они предъявляют нам паспорт. Мы им отдаем пригласительный, в котором написано время, место, откуда мы отправляемся, во сколько мы прибываем и так далее. Так, А когда еще будет фестиваль? Фестиваль уже проходит. И Великий Лук, uh -huh. э, детский лагерь "Спутник". А уже 2 числа по 4 сентября начинается и заканчивается этот фестиваль, поэтому вот уже буквально на следующих выходных это uh -huh. все начинается. Uh -huh. Совсем скоро. Совсем да, да. дуже дуже. Вот как уже, раз конец лета, начало сентября и вот начать осень. И студенты такого... пошлют. Да, так хуляк. нет, это очень классно. Я помню в прошлом году вот так же самое, блин, там были у меня какие-то пары, и так я такая думаю, черт, одна пара отсидела, там же заби фестиваль, нужно ехать. Yeah. И я не пожалела, я очень осталась довольна, я осталась довольна и организацией, mm -hmm. и вообще мероприятием. А какой сам, а, ты, який сама ты, добрый, добрый чинок, какие ты сама сделала, чтобы потрапить на этого фестиваля а, мы, в том году? В том году? Так, так. А, в этом году тебе тоже А в этом году я тоже делала, потому что, а ну почему бы нет? Ну, ты же организатор, я то думала, что А я просто, я просто вообще любитель делать добрые дела, <laughs> и мы вообще вместе с активистами городскими поехали на I <laughs> базу, которая называется Локомотив. Это спортивная база. И у них так. ангары большие, в котором снаряжение. Там байдарки, каное. У них были двери, которые ну, от ветра и от воды ржавеют. Uh -huh. И мы красили вот огромные эти uh -huh. большие двери. Вот такое доброе дело для города и для молодежи. Да, и на фестиваль потрапила. Ну, да. И убирали. Расскажите еще, что будет отбываться на фестивале? Все вот то, что вы сказали, там на какие-то локации и тому подобное. Все для молодежи? Мероприятие абсолютно без в этом мы хотели поблагодарить наших спонсоров, те, которые нам помогали, те, которые помогли нам сделать этот фестиваль абсолютно бесплатным. План тайминг очень наполненный. То есть там не будет даже времени хватать на сон. Да, да, да. И за счет организаторов мы полностью студенты бесплатно питаются, проживают. У нас будут крутые локации, как ночной кинотеатр, там, где будут и попкорны, и в общем, или Ви да. можете спробувати взяти балончик, порисуватися. Да. Це фішка цього року. Ми в цьому році будемо розрізовувати э, стіни. Це ну, mm -hmm. вот така вот фішечка наша. Так, все. Це вже у людей, які зараз подивляться наш сюжет, э, і, і скажуть: э, все, немає часу, вже всіх відібрали, всіх студентів на цей фестиваль, а таке пропустити просто неможливо. Ніякого шансу до вас більше потрапити, тільки у наступному році чи там, наступного ну, разу. так? Ми будемо сподіватися, що це не. Пос... Наш фестиваль так. и действительно, что в следующем году нас уже будут знать и уже еще больше uh -huh. и мы расширим нашу географию, будем при, можем принять еще больше участников и как бы ждем абсолютно всех студентов. Uh -huh. І для тих, хто з іншої галактики, тобто я тут стою, просто хочу запитати, от ви кажете, добрі справи потрібно було робити, да? а була якась хтось підійшов, знаєте, от так, ну, з позитивом до цієї справи. Курйозно щось зробив вам, надіслав якусь фотографію, начебто і добру справу зробив, але в той же час дуже прикольно та смішно підійшов до цього питання. А, было одно доброе дело, а, ну, ну как бы не знаю, меня оно впечатлило а, качеством съемки видео. Там, там даже сюжет сделали. Девушка звонит по телефону, потом берет, а это оказывается пачка сигарет, и вот она бросает вокруг оборачивается, а там мусор, грязь, и тогда бегом вызывают подружек и все начинают убирать. Ну то есть вот угу. эти подходы были интересные. Как, да были просто добрые дела фотографии, но были и такие особенные. Были спецэффекты там видео, фото, там с фотошопу, да, все-все. Сделано на якость. Ну, кто как, кто да. просто делал доброе дело, и mm -hmm. это было самое главное. Интересно было то, что вот некоторые ребята купили пластиковые маленькие урны и прикрепляли mm -hmm. их yeah. к лавочкам. Вообще mm -hmm. класс. Но ну, в так, местах, так. которых ну некуда выбросить Не мусор. Нет, да, и да, просто урны. такая маленькая пластиковая mm -hmm. корзиночка, и ты такой класс! На самом деле, благодаря этому доброму делу мы вчера и задумались. Это доброе дело вчера появилось в сети, уже когда мы набрали 400 mm -hmm. человек. Тогда мы понимаем, что есть действительно те дела, когда просто покормили там кошечек, а тут mm -hmm. урны купили, повесили. Yeah. Действительно доброе дело. И тогда мы решили, что нужно вот, mm -hmm. да, мы там, будут какие-то обсуждения, ссоры в, между студентами, mm -hmm. как так получилось, что вот мы вроде думали, что попадем, а тут mm -hmm. внезапно. А, но действительно есть дела, которые ну, mm -hmm. намного важнее. А, а, а було -то, якась теж добра справа зроблена, така най-най-най, яка запам'яталася, ну взагалі там. Ну, були такі. Которая вот очень не, да, классно. Не, на навпаки, а, най найкраща, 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 да. у Нас найкраща. покрасили мост. Я точно не знаю, где он находится, но девушки красили <laughs> ну, мост, це, да, да. <laughs> да, да, в Запорожье. А, также качали детские да, а, красили в желто блакитные колеры. На да, как mm -hmm. раз на день независимости а участники. Ще скажите, когда можно до вас потрапить? Только в наступном, так в наступном году, в разу. Ну, до... как видите, увы, у нас уже настолько уже... большое ажиотаж в этом. Да. Хоча слідіть за нашою встріч і смотрите, можливо, там одне місце для вас і <гум> А, Дякуємо вам за добру справу, за те, що ви такий фестиваль придумали. Дуже-дуже добре, як на мене. А, взагалі, молодь дуже активна в нас. А, а далі ми будемо переходити, переходити до наступної рубрики, тож залишайтеся з нами.